Добрый вечер! Сегодня мы будем читать книжку Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип». Лучик, садись, слушай про стрижонка. Садись, мой хороший. Мы вместе с тобой будем читать. Нет, не захотел. Ну ладно. Художник Виктор Бастрыкин. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихе. Она прижала его крылышком к себе, он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Помогала ему вылупиться. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» – позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» – повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали «Скрип, скрип, скрип!». И тут далекое пятнышко света потухло, стрижата притихли. «Скрип!» – послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» – догадались стрижата и запищали еще веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее первому стрижонку, Скрипу. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» – сказал он. «Еще, мол, хочу». «Скрип, скрип!» – радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало, и опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок, Скрип, кричал громче всех. Ему уж очень понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва дождевой капелькой. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме, но тут же был откинут крылом на место. Да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И вторую каплю мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно, примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так стукнула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много, и в каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки, и были у них папы и мамы, а вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки, он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мама. С рассвета и до вечера носилась она над берегом, над водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капельки, приносила их детям. И мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы-стрижихи, но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз,
перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно, но Скрип был храбрый стрижонок. Он все полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его и уволокла вглубь норки. И раз его клювом по голове. И сказала сердито: «Скрип, скрип!» И еще по голове: «Стук, стук!» И, ой, очень рассердилась мама-стрижиха. Очень сильно она била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей. Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком, прыгом подходит к норкам. Клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться стал об этом. Ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и также крикнув грозное «тиу», мчалась из норки. Все стрижи с криком «тиу» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей по размеру, они все равно не боялись. Дружно налетали стрижи, все как один. И коршун, и ворона скорее-скорее убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, белое брюшко, дал отбой, крикнул победоносно «Тиу!». Но мама-стрижиха все еще гналась за соколом, чтобы уж наверняка отвадить его летать к стрижиным норкам. А тут-то сокол круто развернулся и ударил маму-стрижиху, и унес ее в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась и не приносила еду. Потускнело пятнышко света, настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами, и только Скрип был с братьями и сестренками без мамы. Сбились они в кучку. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак, белое брюшко, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями. И пригрелись они, и уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак белое брюшко. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло. А что было дальше, мы узнаем в следующей части.